Сколько твой ценник за свадьбу? Проведу там бесплатно или за еду. Свадьбы в Москве, в Питере. На Рублевке. С Галустяном познакомят. Федор Емельяненко смеялся над моими шутками. И вот я подхожу, и он вообще беспотный говорит: ты пошел. Я вел мальчишник до 3 мужчин. Кринжово себя чувствую. Приятно, пиздец. А что тебя больше всего бесит в свадьбах? Видеографы. Шается постоянно. Ой, красные глаза. Вообще мало кто знает, но я кандидат в мастера спорта по футболу. У тебя появилась девушка. Знаешь, вот мне это не нравится. Вот что ты говоришь, мне это не нравится. Я не говорю, что я какой-то популярный блогер там и так далее, да, чтобы обсуждать мои отношения. Если соединить все качества вот этих ведущих, то получусь я. Всем привет! Это Амары подкаст, и сегодня мы записываем подкаст с топовым ведущим Александром Нестеровым. Саша, привет! Привет, привет! Как дела? Все отлично, все отлично. Очень рад, что пригласил. Да не за Мой что. первый подкаст в жизни. Много волнуюсь. Это мой второй подкаст. Второй? Ну, типа второй, да. Расскажи о себе, как давно ты работаешь ведущим, как давно ты начал? У меня есть вообще очень, на самом деле, интересная история. Я вообще ведущим работаю уже 5-й год, получается. Это мой юбилейный год. Начинал, получается, свой путь с детских праздников. То есть сначала я был ведущим для детей. То есть мы с другом пошли работать в аниматорскую компанию после Гикфеста, когда у нас был костюм Железного человека, и мы хотели с него заработать денежек чуть побольше. И вот сначала решили сдавать в аренду, потом друг сказал, что-то жалко его в аренду сдавать, и давай ты сам будешь ходить. И все, я начал ходить, получается, на заказы к детям, дарить праздник. И все, полгода отработав, поняли то, что хотим еще большего, открыли свою аниматорскую контору, проработали где-то больше года, наверное, ну плюс-минус. После этого как бы пути разошлись, ну как бы не разошлись, мы до сих пор общаемся, но просто, ну не суть. Да, и все, я начал, получается, вести как бы для взрослых с помощью, там, писал многим ведущим, кстати, вот это мало кто знает, но я писал вообще практически всем ведущим города Якутска. А что писал? На тот момент топовым, типа, обучите меня, как работать, типа, для взрослой аудитории, вот, типа, я вот работал аниматором, я написал большой текст о себе и всем личку отправил в Инстаграме. Рассылку сделал? Да, рассылку такую сделал, и думал, кто ответит. Ответила Наташа Овчарова, знаешь же ее? Да, конечно. Да, вот Наташа ответила, так подтянула меня, на парочку заказов с собой сводила, и все, после этого как бы отпустила свободное плавание, можно сказать. Ну или я сам ушел в свободное плавание. А парочку заказов это как? Ну, что ты там делал? Типа Да, я ведущим типа, был? нет, я типа смотрел, знаешь, типа помогал, типа аппаратуру поднести, там, подарочек передать, типа такого. Вот, и с этого начался мой творческий путь ведущего. Вот уже 5-й год. Вот ты же говоришь, что был аниматором, да? Это ты с Толей Максименко был? Да, Толя Максименко, да, он тоже работал, он как бы, мы его потом потянули, получается. Потом потянули, да, сначала с кем? С Аялом Федором, Джаз Аял, знаешь же его? Да, который. Слышал. Вот Аял сейчас тоже большой человек, можно сказать, ну не можно сказать, да, реально большой человек, именно как косплеер, человек, который занимается строительством разных объектов, сейчас он на Дитя Азиях работает, вот как раз таки все фигурки, которые вот по городу по ТЦ выставлены, это все благодаря Аялу. И вот тоже мне помогал в самом начале творческого пути. Только Овчарова согласилась? Вот, Да, кстати, это было реально очень смешно, потому что я написал всем, многие прочитали сообщение, но не ответили. Кто-то вообще не прочитал. На тот момент я помню, кому писал. Диме Идрахинскому писал, Сэму. Ну, блин, я сейчас не жалуюсь, то, что вы мне не ответили. Да. Я как бы ничего насчет этого не говорю. Просто говорю то, что искал реально путь, как вообще начать. То есть я твердо был вообще нацелен на своем. То есть шел к своей цели. И вот получилось, и думаю, очень хорошо. Молодец. На самом деле, да, через огонь и воду прошел, можно сказать. В начале вот пути там были такие моменты, когда, знаешь, типа вел абсолютно все, каждый праздник, который был, поэтому вот сейчас уже могу повыбирать, да, куда идти, куда не идти. Если бы ты не был ведущим, то кем бы работал? Скорее всего, экономистом, да, у меня образование, получается. Экономист? Да, экономист, у меня несколько экономических образований. Экономист-бухгалтер, мировая экономика, госмуниципальное управление. Да? Ну, госмуниципальное управление сейчас пока что на стопе, но думаю, скоро закончу. Учился сначала в финансово-экономическом колледже, там же с Аялом познакомились. ЕФЭК называется. Вот тут. Да, вот, на Юнского. Да. Вот, потом Северо-Восточный федеральный университет.
Вот все. Ну, я тоже на экономиста сейчас учусь. Сейчас учишься? Да. Ты же Толян одногруппник, я знаю. Да. Вместе, может, когда-нибудь экономистами станем. Вполне возможно, когда... А работаешь кем-нибудь еще? Ну, кроме Помимо ведущим, нет. Как бы получается, в начале пути я тоже думал, типа, я с родителями всегда советовалась, с бабушкой, дедушкой. Все время советовалась в плане того, типа, как лучше быть. И всегда был такой, назревал такой вопрос, типа, будешь ли ты постоянно, получается, ведущим, вообще всю жизнь будешь ли ведущим, либо же тебе нужно, там, знаешь, типа, трудовой стаж копить и так далее. И я тогда точно решил то, что ведущим эта профессия не будет для меня как хобби. Она будет для меня своим видом деятельности, с помощью которой я буду зарабатывать, развиваться и так далее, приносить людям праздник, да. До скольки лет собираешься? Работать? Если не секрет, да, ведущим. На самом деле, не знаю, зависит от внешности. Знаешь, ведущий же это все-таки лицо праздника, и пока буду хорошо выглядеть, наверное, буду работать, да. Я думаю, до 50 нормально буду выглядеть, да. Занимаюсь, в принципе. Сколько твой ценник за свадьбу? Ценник за свадьбу. Сейчас есть два варианта цены, получается. Первый вариант цены — это когда я иду чисто как я один, как бы я и все, больше ничего, ни диджеев, ни ведущих. Такой ценник у меня 45 тысяч рублей. Если вы планируете меня заказать с диджеем, получается, со всей аппаратурой, то я как делаю? Я заключаю договор на себя, в первую очередь, а потом уже заключаю, направляю своего заказчика на человека, на подрядчика, который предоставит диджея и аппаратуру. То есть это не какой-то левый подрядчик, чтобы там невеста или кто-то не подумали, да? Это мой подрядчик, с которым мы работаем уже много лет, Артур Дудкин, все его, наверное, знают. И как бы я работал с каждым диджеем из команды Артура. То есть каждый диджей из команды Артура, он хорошо знает мою программу. То есть Степа Махначевский, Костя Степанов, Боря, получается, и Ваня Ширяев. Ваня Ширяев сейчас уже немножко отошел. И вот все вот эти диджеи, которые есть, через них можно, в принципе, заказать полный комплект там, на ваше мероприятие, будь то свадьба, юбилей, день рождения и так далее. Когда ты начинал, сколько был ценник? Когда я начинал. Я помню, свой первый праздник я провел за 15 тысяч рублей. На самом деле, тогда это были нормальные деньги. Я не скажу то, что я начинал вести праздники, знаешь, типа, проведу там бесплатно или за еду. Вот тогда вот Наташа очень хорошо подсказала, сказала, ты должен знать себе цену. Я помню, не в обиду моим первым заказчикам, на самом деле, они, надеюсь, не обидятся, я, получается, всегда говорил то, что я не начинающий ведущий. Я все время говорил, да, вот уже год работаю, там, просто вы меня не слышали, там, я там мероприятие проведу. И вот, никогда не было такого разговора о том, что я новенький, и поэтому и ценник, соответственно, не был, там, типа, 5 тысяч рублей, там, сразу 15 тысяч рублей поставил, после первого мероприятия сразу же на 5 тысяч поднял. Да. Вот у меня такая же история, когда я начинал, вот у меня вел как бы Вася, Diamonds Film, он тоже... И вот он тоже подсказывал это, и я начинал тоже 20 тысяч рублей. Типа сразу такого. же, да? Да. Были, конечно, мероприятия, знаешь, типа, когда нужно прийти час проработать, там, конечно, цена будет за час, там, 5 тысяч рублей. Да, но это ничего страшного в этом нет. Бывало ли ты то, чтобы своим друзьям вел бесплатно, вот они просили? Да. У Толи, например, наверное. У Толи Максименко, да, я вел полностью бесплатно вообще всю свадьбу, потому что он мой близкий друг, мы с 5 лет, когда мне было 5 лет, мы познакомились. И, соответственно, для меня это было не то, чтобы, знаешь, типа, бесплатно отработать для лучшего друга. Для меня это был такой... небольшой позыв о том, что я делаю доброе дело, что меня запомнит мой лучший друг на всю жизнь. Поэтому, думаю, да. Они до сих пор вспоминают, собираемся, когда типа, там прикольная свадьба была, классная. Ты классно провел, я там снимал. Да, я помню, да. Знакомые просят у тебя вот со скидкой или проведи бесплатно. Что ты отвечаешь? Вот? Смотри, на самом деле вот разговор о бесплатности очень на самом деле прикольный, потому что я тоже хотел его поднять какое-то время. Потому что до позапрошлого, можно сказать, до прошлого года, до 23-го, до конца 23-го года у меня была такая акция, типа, закажи 3 праздника, то есть 3 раза меня закажешь, 4-е я проведу там, типа, 50% скидка, либо полностью бесплатно, в зависимости от мероприятия. И вот, было реально прикольно, вообще, знаешь, я вел у одной компании людей, грубо говоря, много раз, часто их встречал, люди вспоминали про эту акцию, копили. Потом пришел такой момент, когда нужно было вот отрабатывать уже 4-й праздник, я такой подумал, акция на самом деле хорошая, то, что принесла мне много клиентов, там, узнаваемость и так далее, а потом понял то, что, все-таки нельзя, наверное, за бесплатно работать, даже для знакомых, хоть какое-то, знаешь, какое-то вознаграждение должно быть, ты должен знать себе цену, я думаю.
Да, конечно. Вот самое главное. Ну, а так, знаешь, типа, по-братски, вот эта тема вот среди пацанов всегда канает. На самом деле бывают такие мероприятия, когда приходишь, там, твой знакомый, ну, даже не знакомый, да, ближе друг, да, просит провести, там, бюджет ограничен, такой, да, без проблем скидываю. Вообще без проблем. Люди радуются, да, тоже прикольно. Но это не означает, что меня может покупать только со скидкой, да, брать не надо. Я слышал, ты вел свадьбы в Москве, в Питере, в Новосибирске. Вот расскажи про это. Первая свадьба, получается, которую я вел на выезде, была в Москве. Меня пригласили туда через свадебное агентство. Ну, грубо говоря, я просто оставил свою анкетку там, и как-то так обратились, вообще невзначай. Когда я туда поехал, у меня даже не было своего райдера. То есть сейчас у меня есть райдер, типа запросы для клиента, типа что им нужно оплатить, что им нужно мне предоставить. Тогда такого райдера не было. Я, грубо говоря, на инициативе поехал. Самое смешное, что было, когда мы первый раз встретились, тогда в Зуме, что ли, мы встречались с молодоженами. Через организаторов нас вели, получается, мы с молодоженами встретились в Зуме, они спросили стоимость. Я подумал, ну, Москва, наверное, с перелетом, типа, 1050 будет. На тот момент я думал, блин, нормально. И они там чуть ли, почему так дешево, типа. Да, ну я такой, блин, надо было больше сказать. Ну, прикольно, да, съездил, опыт очень хороший был, потому что свадьба была такая интересная, на Рублевке. Сняли коттедж, поставили шатер во дворе, в коттедже были какие-то развлечения для гостей, там, какие-то викторины, шоу, я помню, типа как шоу Today же у нас есть такая штука, как Good Night, типа такая штука была, фуршет был, какая-то еще зона была, вот эти дартсы, вот бильярд, вот такая зона была, и сама свадьба проходила, получается, в шатре. Было прикольно, да, класс. Молодоженам понравилось, гостям? Молодоженам понравилось, вообще всем понравилось, да, на самом деле тогда все офигели в плане того, что, типа, ведущий из Якутска вообще очень круто, знаешь, зажигает. Меня тогда сравнивали очень много с казахскими ведущими, потому что, ну, сами москвичи, там много казахов работает. Ну, те же вот именитые стендаперы и так далее, они тоже ведут мероприятия, как Азамат Мусагалиев и так далее. И тогда вот сравнили с казахом, сказали, очень весело, задорно, энергично, движово. Вот тоже прикольная ситуация. Вот на всех выездных мероприятиях, в которых я работал, там был диджей, то есть местный диджей, и все удивлялись, типа, как ты так быстро ведешь там. Я не знал, как ведут московские ведущие, не знал, как ведут питерские ведущие. Им в новинку, наверное. Да, тоже. Им в новинку было именно, как я веду, типа, знаешь, у меня 3 блока, я веду много-много игр, там, что-то с экраном делаю и так далее, с гостями очень много общаюсь. А для них есть такое понятие, я вот первый раз услышал такое понятие в Питере вроде бы, когда мне сказали, а перекурчик когда будет? Я такой, а что такое перекурчик? Это типа вот во время блока есть перерывчик, там, чтобы гости покушали, там, перекурили. Я такой, блин. Ты ведешь. Да, я веду, там люди такие, вау, что за тема вообще, не было такого никогда. Ну здорово, вот первый выезд в Москву был очень классный, поэтому с радостью еще бы полетел провести. В Москве еще я помимо вот свадьбы проводил мероприятия вот с нашей делегацией из республики на ВДНХ, где на Новом Арбате, получается, мы проводили мероприятия, Дни региона Дальнего Востока назывались. Там представляли Якутию, тоже классно прошло мероприятие для жителей Москвы, прикольно, весело. Вторая вот, знаешь, какая самая прикольная свадьба на выезд была у меня? Скорее всего, это вот Новосибирск и Санкт-Петербург. В Санкт-Петербурге я проводил мероприятие, получается, для ребят из Якутска. Ну, то есть они из Якутска, они там проучились в Питере, закончили, да, и там остались жить и работать. И родители, ну, они настояли, чтобы родители всех родственников и так далее пригласили туда, в Питер, чтобы в Питере сыграть свадьбу. Свадьба была в Петергофе, тоже типа как вот дворец, там шатер, там газончик, вот это все прикольно. Был обряд благословения Алгыс, вот это все, знаешь, все якутское, то, что было здесь в Якутске мы провели в Питере. И было вообще тоже очень классно, весело. Там потому что были друзья молодожен, соответственно, люди не из республики, не из нашей республики. Местные ребята. Местные ребята, да. Не только местные. Обычно же в Питер это как бы сборище, не сборище, а место сбора для студентов с разных регионов там России. И были очень много ребят с разных регионов. Всем очень понравилось вообще наши традиции. Вообще сам ведущий из Якутска, это, ну, топчик, мне кажется, да. Как бы классно. Не звучало то, что я себя хвалю. А в Новосибирске я проводил свадьбу у знакомого, у друга, можно сказать, да, тоже, да, он тоже пригласил меня. Получается, он сам, из Якутска там было 3-4 человека только. Остальные все были вот ребята с Новосибирска, невеста у него, получается, она вроде бы с Казани, там под Казанью что-то есть, вот тоже родственники ее оттуда.
И было прикольно, там вообще не было никого из Якутска, и в новинку им все было. Вот тогда диджей, с которым я работал, он наверняка посмотрит этот подкаст, потому что он подписан на меня, да. Очень крутой диджей, вообще нереально классный. Коннект сразу нашли. Коннект сразу нашли, да, я ему объяснил, но после первого блока я подхожу к нему, такой, он весь потевший, короче, стоит. Там диджеи в Москве, в Питере, они все работают с пультом. То есть у них нету таких, знаешь, типа сел там, вот на микшере что-то подергал, они все работают с пультом, поэтому это тоже очень удобно, ну, для них, наверное, очень удобно. Наши диджеи к этому приходят, вот тому доказательством, ASN Джек, Костя Степанов, да, работают стоя. Атмосферу на празднике дают вообще 2-3 раза выше, поэтому это очень круто. И вот я подхожу, и он вообще беспотный, говорит, чуть помедленнее, не успеваю, вообще не успеваю. Там тяжело ему, видимо, было включать всякие отбивки и так далее. Вот, да, короче, Москва, Санкт-Петербург, Новосиб, в Владивостоке тоже работал. В Владивостоке вот ездил на ВЭФ, Восточный экономический форум, тоже с делегацией. Классно, классно. Буду летать в дальнейшем. А где понравилось больше всего из этих трех городов? Самое крутое, да? Ну, скорее всего, наверное, по уровню организации Санкт-Петербург. В плане того, что, знаешь, когда приезжаешь в банкетный зал, тебе дают свою гримерку. То есть у ведущей есть своя гримерка. Вот заходишь в такой большой зал, ну не большой зал, большой такой коридор, и тут написано ведущий, кавер-группа, там какой-то артист, диджей и так далее. Заходишь, классно. У тебя там есть диван, чтобы присесть, отдохнуть, есть телевизор, там что-то посмотреть, кофе, чай, там закуски и так далее. И это все как бы предоставляет банкетный зал, ну вот место. И было очень все прикольно. На уровне. Все на уровне, да, реально. Поэтому было здорово. Даже при мне, вот помнишь, в прошлом месяце мы праздник какой-то был в Белых ночах, и там гостям понравилось, гости из Москвы прилетели, и им понравилось, как ты ведешь, и они в микрофон сказали, зовут тебя в Москву, и с Галустяном познакомят, тебе фотки даже его показывали. Да. На самом деле это вообще было очень прикольно, потому что он ко мне подошел после дня рождения, вот, это была годовая ребенка. Подошли, обменялись контактами, он когда улетел в Москву, тоже мне писал, типа, что, Саня, когда тебя ждать, тут уже все готово, приезжай там и так далее. А вот тоже насчет этого думаю, приятно, что люди, которые приезжают вот сюда, в Якутию, ты проводишь им мероприятие, показывает, уровень. Знаешь, какой самый крутой случай был? Вообще самый лучший случай, это когда Федор Емельяненко смеялся над моими шутками. Вот, это было. Когда он приезжал в Якутск? Да, когда приезжал сюда в Якутск, у него уже была пресс-конференция сначала, на следующий день у него был мастер-класс. После пресс-конференции у них был типа ужин, в Урдель-парке, когда он еще был, да, ресторан в смысле. И вот мы туда приехали, и меня там все организаторы жестко подготовили, типа, к Федору не надо подходить, не надо подходить, аккуратнее, он человек, знаешь, типа, религиозный, да, типа, смеяться он вряд ли будет. Он покушает тихо там и уйдет, наверное. Все, я, знаешь, на свой страх и риск взял на себя ответственность, там, сделал конкурсы с его участием, типа викторин, типа квизов. И он так сидел азартно, отвечал, там, смеялся, и там гости были, которые отвечали неправильно, там, брал микрофон, там, подкалывал их, то есть было очень весело вообще. Круто. Там Вадим Немков. Да, Вадим Немков вообще, знаешь, он выглядит сурово, но он вообще добрейший души человек. Прям. Это добрые ребята. Да. Я слушаю их интервью, постоянно смотрю. Вообще крутые. Кроме свадеб, тебя зовут на различные мероприятия, день рождения, их очень-очень много. Да, разные мероприятия есть. И сколько раз в неделю ты отдыхаешь? Сколько раз в неделю отдыхаю? Знаешь, сейчас начал отдыхать чуть чаще. Раньше, когда был молодой, да, в смысле, в прошлый год, например, я пообещал себе то, что буду брать заказы чуть поменьше, типа, знаешь, 3 мероприятия в неделю, вот идеальный стандарт, типа, да, 5 субботу, воскресенье. Остальные 4 дня в неделю можно будет отдохнуть. Думал, что будет так, но, знаешь, как обычно появляется такой момент, типа, возьмите там заказик, такой, вроде не замечаешь, ты набираешь, потом смотришь, у тебя вот уже весь сезон, вот июнь, июль, август уже забито. Например, в июне у меня там с 1 числа начинаются мероприятия, и вот с 10-го, каждый день, с 10-го прям. 10, 11, 12, 13, 14, 15, вот так каждый день идет. И получается, в июне я вообще не отдыхаю, да. На эсэх тоже работаешь? На эсэх тоже работаю, да. На эсэхе даже 2 заказика у меня. Один сам на эсэхе, а после эсэха уже еду выпускной проводить. В июле отдохну, да, в отпуск слетаю нормально. В июле будешь отдыхать? Да, я там середину июля не брал заказы, чтобы поехать отдохнуть, получается. Мы перед съемкой же разговаривали, и
в мае, ты говоришь, тоже вот сейчас много заказов. Да, не ожидал вообще такого, потому что там ребята ведущие, ну и вообще не ведущие, а подрядчики, там, ну мы же все общаемся, разговариваем. Спрашивал, что как по заказам, там, говорю, ну, май не рассчитывай, там, как всегда, знаешь, типа, кто в мае женится, тут всю жизнь мается будет, типа, такого. И все, и там даже свадьбы есть, очень круто, заказов, в принципе, достаточно. Даже вот такой ярый пример, люди в Якутске умеют отдыхать, любят праздновать, реально, любят праздники, потому что во время пандемии праздники как таковые тоже были. Как бы, знаешь, типа, не то чтобы в запрет, ограничения, там, когда был полный локдаун, такого не праздновали, а в плане того, что на улице, знаешь, типа, на открытом помещении же можно было праздники праздновать. Соответственно, тогда пошли моду, там, в Якутске более шатры начали делать и так далее. Люди праздновали, да, без работы не осталось тоже. А на днях рождениях, вот вечеринках, на корпоративах свой вайб, ну, в отличие от свадьбы. И что тебе нравится больше вести из всего? Свадьба. Свадьба нравится? 100%, да. Ну, 100%. Почему? Расскажи. Ну, знаешь, свадьба, наверное, это самый важный день в жизни у молодожен. И ты хочешь сделать так, чтобы он запомнился на всю жизнь. А дни рождения, ну, не каждый год. Юбилеи там раз в 5 лет, можно сказать, да. Корпоративы тоже каждый год. А вот именно свадьбы, там, знаешь, такой определенный вайб, когда две семьи, разные люди вообще, даже вот жених и невеста, абсолютно разные люди, они объединяются, делают одну большую семью, и ты как бы сопутствуешь этому. Я вот со своей девушкой часто общаюсь по этому поводу. Она говорит, а как ты думаешь, вот там через 30-40 лет тебя будут вспоминать? Я тоже так подумал, наверное, будут, да, типа вот какой-то ведущий, потому что вот мои родители там, люди старше меня, они все вспоминают своих ведущих, которые были на свадьбе. Ну, в зависимости от того, как свадьба прошла. Иногда бывают такие моменты, перед свадьбой тебе подходят и говорят, ну, наверное, частенько, мы не хотим долгих тостов. Ну, сейчас это самая популярная, наверное, фраза. И вот постоянно так подходят, говорят, ну, не постоянно в большинстве случаев, и ты понимаешь, что все равно будут эти долгие тосты и все такое. И как ты объясняешь? Типа как выкручиваюсь, да, с этого момента? Тоже про этот ответ тоже будет развернутый. Когда я начинал ведущим быть, я был против поздравления вообще. То есть я все время хотел, типа, вот программа, весело, активно. Может быть, наверное, тогда из-за этого качества я как бы и поднялся чуть-чуть, то, что, типа, вот, Александр Нестеров — это весело, там, подвижно, там, активно. А потом со временем начинаешь уже понимать то, что поздравления, люди готовятся, люди приходят, там, хотят показать себя, хотят рассказать пожелания, там, творческий номер какой-то, песню, танец и так далее. И ты, молодожен, тоже предупреждаешь об этом, ну, по этому поводу и предлагаешь. Есть два выхода вообще из этой ситуации. Первый — это сделать свободный микрофон, что в Якутске еще не котируется так сильно. Вот, когда на выездах мы работали, в Новосибирске, у нас был свободный микрофон. Там во время свободного микрофона гости как бы уже знают, что это такое, они подходят, там либо записывались, кто-то подходил, говорил, объяви нас, а кто-то подходил, просто микрофон брал, сам объявлял себя и говорил какое-то поздравление, творческий номер и так далее. А в Якутске это очень тяжело. Если никого-то не объявишь, могут обидеться, да, потому что, знаешь, привыкли к такому. И вот первый вариант — свободный микрофон, а второй вариант — это поговорить с молодоженами, сделать регламент поздравления, то есть там не больше 5-7 минут, и дать гостям какое-то творческое задание. Вот недавно придумали такую прикольную штуку, делать 2 суперприза. Один суперприз получается за этот, ну, вообще всем гостям на празднике, за целый вечер, да, как благодарность от молодожен, а второй суперприз за самое крутое поздравление. И поздравления начали меняться, реально весело. Вот 18 мая будем работать, там вот как раз-таки введем эту штуку, посмотрим, какие будут поздравления у гостей. Когда поздравление идет 20 минут, 30 минут, люди уже устают, молодожены устают. Да. Что ты делаешь в этой ситуации? Знаешь, если это, ну, если можно вмешаться, да, то вмешивающий, да. В основном 20-30 минут говорят не, как сказать, не знакомые, говорят близкие люди, самые близкие, родные, там, бабушки, дедушки, мамы, папы, да. Они могут затянуть тост, да. Я предлагаю просто заранее подготовить, сказать им, пожалуйста, там, не говорите, там, и так далее, перед тем, как подойти микрофон и вручить, да. Так, были такие, конечно, случаи, там был момент, когда вышли 2 бабушки поздравлять. Одна бабушка со стороны жениха, одна бабушка со стороны невесты. Сначала одна бабушка познакомила всех гостей со своей стороны, потом другая бабушка познакомила всех гостей со своей стороны, потом одна бабушка провела конкурс от себя, вторая бабушка провела конкурс, одна бабушка спела песню, вторая бабушка сыграла на хомусе. Это поздравление шло, я
помню, мы посчитали там 32 минуты, ну, полчаса, грубо говоря, времени. Ну, было весело, да, было прикольно, интересно, но молодоженам тоже это не понравилось, они мне все время показывают, типа, все, давай, типа, уже давай, пора, типа, что-то не затянулись, да. И вот в тот момент, знаешь, ну, не позволяет тебе даже вот воспитанность твоя подойти и сказать, все, хватит говорить. Ну, да, конечно, конечно. Я знаю, вот разговаривать с другим ведущим, там, с Саидом, типа, как справиться с этим моментом, там, говорил, можно шутками вылезти, но многие, конечно, шуток могут и не понять, да. Ну, я думаю, разные варианты есть, но самый лучший вариант — это все заранее обговорить, предупредить, и чтобы на самой свадьбе уже не было таких моментов, долгих тостов и так далее. Вот если это все-таки будут долгие тосты. Неизбежно, да? Да, неизбежно, и ты из твоей программы минусуются. Какие-то конкурсы, игры, да, 100%. Особенно, когда работаешь с организаторами. Но все знают, что с организатором работать гораздо легче. Например, ты отвел какой-то конкурс, позвал на поздравление забрало у тебя какие-то 2 конкурса. И, соответственно, 2 конкурса — это какие-то позитивные эмоции, которые останутся на всю жизнь, там, запомнятся, да, они просто исчезают. Но зато поздравление, типа, дольше послушают. Тоже такой проблематичный момент, и когда подходят там организаторы, говорят, все, Саша, чуть быстрее, да, тоже начинаешь сбиваться там в какой-то момент. Но все время, знаешь, под контролем нужно себя держать. Чтобы уложиться в тайминг. Чтобы уложиться в тайминг, самое главное, да, чтобы, знаешь, вот самая большая проблема — это продление банкетного зала, продление всех подрядчиков, там, видеографов, фотографов, потому что, знаешь, не успеваешь. Вы наверняка тоже, вот как видеографы, бывают такие моменты, когда говорят, в торт вынос в 8:30, в итоге его выносят 9 часов, а тебя заказали там до 8:30, предположим, да? Ты должен был отснять торт и уйти домой, а в итоге еще там полчаса, там час ждешь. Ну, такое, наверное, часто бывает, да? Продлевается, но... Ну, вот, и молодоженам это идет в минус. в минус, да. Поэтому тоже, видишь, много чего зависит от ведущего вообще, но и от гостей тоже много чего зависит, на самом деле. Конечно. Ну, знаешь, я вот честно скажу, я не могу подойти, ну, и сказать, типа, все, стоп, хватит, ладно. Я могу там издалека показать, типа, может, типа, все. Я не могу сказать, заткнись, все, хватит. Нет, в шутку могу там, типа, что-нибудь сказать. Самая кринжовая ситуация на твоих мероприятиях? Самая кринжовая, которая была вообще, да? Блин, ну тут надо подумать, потому что кринжовых много было, да. Были такие моменты, смешные поздравления, знаешь, такие прям смешные. В плане того, там, типа, переодевашки были очень прикольные, смешные. Но это не кринжовые. Было просто смешно, классно, даже вот настроение ведущему подняли, да. А вот прям кринж, чтобы... Нет, наверное, нет. Потому что ведущий — это не тот человек, который, типа, знаешь, может скринжевать с кого-то. Ты, наоборот, должен поддержать, провести. Знаешь, может, там держишь, сказать, блин, вот это, конечно, кринж, да, было только что. Но выйти и сказать, типа, братан, что-то кринж какой-то, нет, нельзя. И таких ситуаций, наверное, даже вот если вспомнить, то они сразу как бы становятся уже для тебя нормальными. Ну, было и было. Были тяжелые праздники, знаешь, вот типа не кринж, а такой необычный праздник. Я вел мальчишник для 3 мужчин, для 3 парней, можно сказать, да. Ну, там немножко, знаешь, кринжово себя чувствовал. Было, да, смешно. Там артисты приезжали, там они загуляли, потом улетели утром в Москву. Ну, такие хорошие, да, хорошие, заряженные парни. Интересно, да. Такие кринж-ситуации, тоже кринж-праздники были. А бывало то, что ты отказывался от свадьбы? Отказывался от свадьбы, да, по каким-то причинам, типа. Да. Еще пока ни разу не было, да. Но был такой момент, один раз, я вел мероприятие, там человек напился, и он мне кричит, там, типа, пошел. Он прям конкретно напился, да, и кричит мне вообще. Это был корпоратив новогодний. И не сказать, что это был конец вечера. Если был конец вечера, я уже понял. Там уже, типа, все поднапиваются. Я еще обычно так не часто говорю, типа, поднимем бокалы. Я могу вообще забыть про это и не говорить. Ну, гости иногда сами требуют. Вот такой момент, который вот произошел, он произошел как бы не из-за меня, не из-за того, что там плохо вел и так далее, ему не понравилось. Просто человек перепил, не умел пить. Да, на корпоративах такое было. Да, на корпоративе такое было. И мне прям крикнул, пошел нахуй. Я такой, ой, извините, нельзя же материться. Да, я такой, ну, он крикнул, да, и я такой сразу дал понять всем видом, то, что если этот человек будет оставаться в зале еще последующие там 3 часа, которые должен вести, я не буду вести мероприятие, потому что он будет просто мне мешать. После этого там подошел директор этой компании, извинился, сказал, все, мы сейчас это уберем. Мы все слышали, он крикнул весь зал, нам очень стыдно. И знаешь, типа такой осадок остается, но ты должен продолжать вести. Вот такие ситуации были, да. Если у тебя нет настроения, ты встал не с той ноги, как настроиться на мероприятие, чтобы провести его нормально? Да, такие моменты тоже бывают.
например, там, грубо говоря, не выспался после предыдущего мероприятия, когда каждый день работаешь, да, приезжаешь домой, грубо говоря, с нара, там, 2 часа ночи, там, в 8 утра, там, встаешь, там, свои какие-то домашние дела, там, семейные дела делаешь, на спорт надо успеть сходить и так далее. Ну, тяжело, конечно, да, тяжело быть, я ненавижу людей, которые говорят, легко быть ведущим. На самом деле тяжело быть ведущим. Это очень много эмоциональной такой энергии на тебя направленной. Вначале, как бы, когда я только начинал, я шел с энтузиазмом, такой напролом, конкретно как танк. Сейчас я уже более целесообразно экономлю свою энергию, получается, которую на праздник могу предоставить. Вот столько-то даю, все, больше не надо, а то завтра будет тяжело. Типа такого. Поэтому где-то экономишь свою энергию, где-то запасом, где-то себя мотивируешь, что-то прокручиваешь в своей голове, вспоминаешь какие-то определенные праздники, говоришь, там, этот день должен запомниться именно всю жизнь, ты должен провести этот праздник максимально круто. Ну, ты же наверняка сам знаешь, бывает заказчики, которые, знаешь, не особо как будто бы хотят этот праздник. Ну, не то чтобы не особо хотят. Вот они так, ну, да, пусть будет так, там, знаешь, вот мне это не нравится. Вот что ты говоришь, мне это не нравится. И вот это тоже такое накапливается здесь, и ты должен как-то с этим бороться. Тоже психологически, знаешь, ступеньки там тоже свои определенные есть. Но ты перешагиваешь спокойненько через это. Ни разу не было такого, что я пришел на мероприятие такой, добрый вечер, дорогие друзья. Чё, как? Типа нет, ни разу такого не было. Там всегда было с энергией, с позитивом, с настроением. Поэтому да, тоже такой факт, качество, которое должно быть у каждого ведущего. Что тебя больше всего бесит в свадьбах? Больше всего бесит в свадьбах видеографы. Мешаются постоянно, ладно, шучу. Да не знаю, знаешь, такого, что прям бесит, нет. Ну, наверное, когда, знаешь, все рушится, идет не по плану. Вот это бесит меня, когда ты какой-то определенный тайминг готовишь, в какой-то определенный момент ты даже думаешь, блин, а нафига мне этот сценарный план готовить, если там уже какие-то там вот куда-то, что-то туда засунуть надо и так далее. Зачем мне двигаться по плану, поведу вот как пойдет. Но все равно потом в голове говоришь, нет, надо все-таки по плану, потому что у нас прописано то. И все. Да, вот бесит, наверное, то, что когда не четко. Я люблю, когда четко прям, идеально по времени. Бывает, сам затягиваю, не спорю, да, были такие моменты, когда, знаешь, увлекся толпой и хочешь дарить им настроение, такое тоже бывает, да. А от чего кайфуешь? От свадьбы? Да, самое. Сразу скажу, не кайфую прям такого, знаешь, типа, приятно, очень сильно приятно, когда после свадьбы тебе говорят благодарственное слово, там, жених либо невеста, говорят, спасибо ведущему, украсили наш день, это очень круто, да. Прям кайфую со свадьбы, когда ко мне... Вот, наверное, ни одного праздника не было, когда после праздника мне не подошли, не сказали спасибо гости. Вот я с этого кайфую, когда сами гости, там, жених, невеста подходят, там, говорят, спасибо большое, очень прикольно, классно прошло, там, давай сфотографируемся на память, там, круто, я тебя позову вообще. И реально держишь слово, зовут на свои мероприятия. Вот это очень приятно, да. Кайфую, прям кайфую. И когда, знаешь, оценивают твою работу. Оценивают мою работу, да, знаешь, потому что без оценки ты бы, наверное, не смог двигаться дальше. Тебе, если бы ты провел, грубо говоря, не очень хорошо, да, тебе скажут, подожди, вот тут надо было поддобавить, вот тут надо было добить вот какой-то определенной шуткой там или конкурсом, а вот нам танцев не хватило. И ты все это себе в голове прокручиваешь, и уже делаешь какие-то выводы, и в следующий раз делаешь еще круче. А какие они лучшие гости, лучшие молодожены? Лучшие гости, лучшие молодожены? Да, для тебя. Знаешь, я всегда думал, что моя целевая аудитория — это молодежь. Реально всегда думал, вот последние 3 года я перестал так думать. Первые 2 года я так думал. Моя целевая аудитория — молодежь. Думал, все молодожены, которые молодые, они крутые. Там, все гости, которые молодые, они крутые. Потом с годами меняется все это, да. Есть дедушка, там, круто вышел, там, сказал Брюс Ли, он всю жизнь, весь ход такой боксирует, да. Вот такие моменты тоже запоминаются. Гости, которые открыты, наверное, да, более... Ну, наверное, для каждого ведущего гость, который более-менее открыт, он тебе запомнится на всю жизнь, будешь вспоминать его, да, по-любому. Судя по сторисам запрещенной социальной сети... я не должен уже говорить, да? Ага, ладно. У тебя появилась девушка. Ну, и ты сказал в начале подкаста. Расскажи подробнее. Да, знаешь, девушка появилась, да. Когда я, помню, сторис выложил, там было очень много, типа, этих самолетиков, да, типа, отправляли там, да. Знаешь, такой слух был. Ну, не слух, а... Кстати, быстренько эта новость разлетелась, да, у меня появилась девушка. Я не говорю, что это какой-то популярный блогер там и так далее, да, чтобы обсуждать мои отношения. Просто, не знаю,
так получилось, знаешь, мы встретили друг друга в подходящий момент, в идеальный подходящий момент. В прошлом году? Нет, в этом году. В этом году, ну, в начале этого года, да. И все, вообще закрутилось, завертелось, все классно у нас. Да. Круто. Все идет к тому, что я веду. Прошлым летом ты заканчивал свадьбы со словами «С вами был лучший ведущий и лучший холостяк города Якутска». В этом году какие слова ждать? Да, знаешь, вот в прошлом году, знаешь, если брать меня прошлогоднего и меня настоящего, я могу сказать, что я созрел уже, знаешь, как ведущий, как мужчина и так далее. Тогда у меня был такой, знаешь, максимализм, такой юношеский максимализм. Я должен был быть лучшим везде. Там. Вот, честно сказать, я смотрел на других ведущих, думал, вот, да, парни красавчики работают, но я должен быть круче там и так далее, да. Сейчас у меня есть такое, но уже не в таких, типа, знаешь, чтобы я кричал на всю аудиторию, то, что я самый лучший. Такого нет. Да, в прошлом я говорил, да, самый лучший ведущий города Якутска и самый лучший холостяк. Александр Нестеров, типа. Сейчас я уже так не говорю. Во-первых, я не холостяк уже, и не то, чтобы я самый лучший ведущий, просто сам, я, знаешь, как Криштиану Роналду, я знаю то, что я, вот тут я знаю то, что я самый лучший, и главное это вот держать при себе. Можно это говорить? Но нужно сначала доказать. Вот сейчас этот сезон для меня, вот свадебный сезон, он для меня будет, знаешь, переломным, переходным в следующий этап, когда я хочу перейти на сегмент другого ведущего. То есть не то чтобы отказаться от каких-то определенных праздников, а показать себя еще с более крутой стороны. Вы, наверное, заметите, там март, апрель, май, после новогодних праздников я хорошо отдохнул, там съездил в Таиланд, много работаю в голове у себя и, соответственно, на компьютере, составляя много чего интересного на этот свадебный сезон. Долгую программу, очень долгую программу делал, прям максимально долго. Никогда в жизни так не делал долго. Подготовился хорошо. Подготовился хорошо для того, чтобы доказать. Да, фишки какие-то привез в наш город. Вы видите, короче. Мы по-любому поработаем интеллектом, посмотришь, да. А кого считаешь еще, кроме себя, лучшими ведущими? Лучшим ведущим. Я могу назвать, 5 имен. Ну, даже больше могу сказать, да. Саид, ну, давай 5 назови. Топ-5 ведущих города. Да, другие Якутска. Не обидятся. Да, ну, если что, топ-6 сделаем, да. Ладно, Саид Григорьев, да. Ну, 100% тут без вариантов. Все знают, как он ведет, все видели. Энергичный, капец какой человек. Вот, да, энергетика прям, знаешь, вот смотришь на него, вот прям заряжающая. Даже когда просто общаешься, да, с человеком, думаешь, блин, спокойный, классный парень, да, потом видишь, как он ведет, и такой, вау, круто. Борислав, остроумный, умен, харизматичен, 100%. Айсен Тарасов, блин, наверное, один из самых лучезарных людей, которых я знаю вообще. И такой же он ведущий. Видела отзывы с его свадеб, да, ну, Айсен, извини, что я подглядывал за отзывами, да. Видел, да, и сказали то, что, блин, так круто никогда не было. Вот, Айсен. Джука, Юра Романов. Мощь вообще, мощь, машина. Просто киборг, реально киборг. Вот, если соединить все качества вот этих 4 ведущих, то получусь я. Шутка, да. И топ-5, да. Ну, знаешь, вот на 5 можно поставлю, знаешь, типа Аксакалов, наверное, те люди, которые дали нам дорогу, да. Дима Идрахинский, Самотей, Николай Прокопьев, Альберт Михайлов, ну, 100%, Мирослав Егоров. Они все хороши, все хороши. У каждого своя, знаешь, типа такая. Тяжело кого-то одного прям выделить, тяжело. И я уверен, если ты у них спросишь такой же вопрос, им тоже будет тяжело кого-то выделить. Да, конечно. Ну вот я назвал, знаешь, типа вот своих молодых, можно сказать, да, коллег, поэтому, да. А Наталья? Да, ну, да, среди девушек Наталья топ-1, да, 100%. Нет, ну, с Лизой Газизовой, да, Лиза Газизова тоже топчик вообще конкретно. Наташа, да, очень крутая. В прошлом году вы работали много раз? Или, ну, я несколько раз видел, как вы вместе вели с Бориславом. Вы так договорились или как это так получается, то, что вы вместе попадаете на мероприятие? Или у вас совместный пакет? Нет, совместного пакета нету, да. Хорошая идея, конечно, да, совместный пакет. Я знаю то, что это все как бы исходило, ну, из нашей инициативы тоже, конечно, интересно было поработать друг с другом, и могу сказать то, что свадьба-то прошла вообще очень круто, если ты помнишь, да? То, несколько раз. Несколько раз, да. И круто было, прям очень весело, классно, как бы чувствуем друг друга, коннект какой-то определенный есть. Брали вообще, на самом деле, типа, нас двоих, типа, чтобы Борислав отвечал за якутский язык, а я за русский, да? И так получается, мы уже вдвоем там на русском, я где-то там на якутском что-то скажу, да. И было, да,
весело, прикольно. Вы знаете, в этом году Борислав ведет свадьбу с Аидом еще. В этом году у них тоже есть совместный заказ. В этом году у нас с Бориславом нету парных заказов. Пока нет. Пока нету. Ну, может быть, появится. Ну, на самом деле, если свадьба, то, наверное, уже нету, потому что... Ну, или, может быть, добавит. Не знаю, пока еще точно неизвестно. А бывало ли такое, то, что кто-то тянет из вас на себя зрителей? Больше акцент? Нет, вообще нет. Мы там распределили сразу какие-то определенные... Должен ли ведущий проводить выездную церемонию? Выездную церемонию? Да, я думаю, да, 100%. А церемонимейстера не надо заказывать? Церемонимейстер, знаешь, вот для меня церемонимейстер — это человек, который супер круто вообще обучен, прям он максимально крутой, у него есть какое-то свидетельство об этом, диплом, да, ну не диплом там, какая-то квалификация, вот это церемонимейстер, да. Я знаю то, что обучает на церемонимейстер, я сам учился тоже, проходил, ну, не такие уж большие, там, не месячные, 3-дневные курсы, там, где нам рассказывали, да, типа, как заполнять, получается, церемонию правильно, как писать ее, как говорить, с какой интонацией, там, какую музыку ставить и так далее. Поэтому и я могу вести церемонию, и церемонимейстер может вести церемонию, в этом ничего, это желание молодых. Хотят, чтобы я проведу без проблем. Доплата? Нет, зачем? Типа, я же пришел на праздник, это же как бы мое дело. А так, да, церемонимейстер — это круто, да. Ты практически всегда поешь на мероприятиях, но выпустил лишь одну песню. Почему? По поводу выпуска песен. Песню, которую... Это не моя песня, сразу говорю. Многие почему-то думают, что это моя песня. Не твоя. Да, это не моя песня, это песня Степана Махначевского, я там просто на фите. Песня «Мина и Гинтаптыбын», соответственно, там Степа поет практически 8% песни на якутском языке, а я просто как бы залетел. Но многие подумали, что я там становлюсь там рэпером, певцом. У меня есть в планах такое 100%, потому что у меня есть несколько записанных треков, мое близкое окружение их слушали, а вот пока выпускать их в сеть, я еще пока не планирую. Но могу сказать так, то, что в начале июня у нас выйдет совместный трек с Иваном Ширяевым, который будет летний, танцевальный, веселый, классный. Вот, послушайте. Круто. А на праздниках, кстати, я не постоянно пою. Пою только тогда, знаешь, вот я все время говорю, пою, когда праздник мне прям зашел в душу, да, прям зашел в душу, либо когда попросили, вот в таком формате. Ну, частенько. Так, я не певец. Ну, частенько я вижу, как ты поешь. Тем более же я не пою, читаю рэп в твоих красных глазах. Не было льда. Да, вот крэк нежность. Где Никита, твой бывший диджей? Никита сейчас работает в Министерстве строительства вроде бы. Ну, то есть он уже большой человек, да, он уже отошел от диджейских дел. Никита, извини, если там неправильно сказал, но он в каком-то министерстве работает точно, да. Ваня Ширяев, который со мной работал, он сейчас работает в Бунмаркете, там начальник складов, то есть тоже вот человек занимает большую должность. И как бы, знаешь, типа диджеить уже, ну, не резон, что ли. Он лучший диджей. Кто мой лучший диджей, да? На этот вопрос я не буду отвечать. Никита, знаешь, он мне очень сильно помог в самом начале моего пути. Его, наверное, может, помнят многие мои заказчики, даже ты вспомнил, да, его? Человек, который со мной на одной волне. Мой ровесник, мы слушаем одни и те же треки, отбивки, там, конкурсы. Он даже мне иногда где-то помогал, советовал, тоже большой, крутой чувак. Ваня Ширяев, поющий диджей, классный, вообще веселый. Степа тоже профессионал с большой буквы, со стажем больше 10 лет. Тяжело выбрать кого-то одного. Костя тоже круто играет. Тяжело реально. Все те диджеи, с кем я работал, они крутые профессионалы, 100%. У тебя была своя фишка, свои вилсмейкеры. Юля, Софи. Как ты это придумал? И будут ли в этом году работать? Да, вот по поводу этой фишки. Эта фишка была как бы нововведением прошлого года. Я помню, там все удивились, что за девочка с тобой ходит. Всю зарплату, которую они получали, я оплачивал за свой счет для того, чтобы сделать контент для своей страницы. Честно скажу, прирост был, когда я начинал с ресмейкера, у меня было 2400 подписчиков. Это реально, сейчас у меня где-то 3500 там, или сколько-то, 3-4, то есть около 1000 подписчиков мне принесли рилсы, которые я заливал с мероприятий, и Юле, Софи тоже за это очень благодарен. Мы отработали сезон, получается, свадебный сезон с ними. Много рилсов я еще не выпустил, и, наверное, уже никогда не выпущу, там останутся для меня. Но как будто бы это уже для моей страницы пройденный этап. Буду делать рилсы прикольные, но уже в каком-то другом формате. Мы с ним уже отсняли там кое-что, кое с кем не могу сказать. Это будет и на Инстаграм-странице, и на YouTube-странице, да. И
такой тоже контент делаем. Ждем. Сейчас Юлия и София, я знаю, то, что они очень хорошо сейчас тоже работают, как бы их многие увидели, вот ты их увидел, да, пригласил там где-то себя поснимать, там, как ты работаешь. Я знаю, там София тоже фильм снимала, да, какой-то бэкстейдж или что-то они снимали, да. Она бэкстейдж снимала? Да, бэкстейдж, вот, это тоже очень прикольно. Юля, сейчас ее все магазины просто на расхват. Не то, чтобы все магазины, вот, когда будет странно. А я первый начал снимать рилсы, наверное, да? Вот именно с своим рилсмейкером ходить на мероприятия. Да, скорее всего, ты... Наверное, да. Вдруг, если кого-то обидим, извините, да. Вот. И это... просто ты запомнился, у тебя всегда вот были. Да. Угу. И это было крутой фишкой, потому что это фишка, то есть мы сняли и сразу же телеграм-канал создавали, закидывали туда видос, QR-код, показывали, как SDE видеогруппа, мини-SDE видео. Да, я помню, было наше SDE, и потом твое, или наоборот. Типа как мобильная версия, да, вашего SDE. Но девчонки очень хорошо снимают, они прям молодцы, профессионалы. Да, вообще классно, молодцы. Да. Ты вот говорил то, что был в Таиланде, и я посмотрел, смотрел твои сторисы, ты был за границей. Ты был только в Таиланде или где еще? И сколько был? Расскажи подробнее. Сколько раз вообще? Нет, вот в этом году. В этом году, да. В этом году, да, я ездил в Таиланд, получается, Бангкок, Паттайя, а ездил я с друзьями, получается. Было вообще очень круто, весело, классно. Долго же был, да? Плюс-минус, да, относительно долго. Считаясь Иркутском, да, долго. Хватило бы, знаешь, мне кажется, 7 дней вообще бы идеально хватило. Но я просто не любитель, знаешь, такого, на самом деле, слишком зажигательного, что ли. Да. А девушку почему с собой не взял? Учится. Она учится, да. А так, да, конечно, с радостью. Вот мы полетим в июле с ней уже 100% отдохнем хорошенько. Отпуск. Куда собираетесь? Вот пока думаем. А футбол до сих пор играешь? Футбол до сих пор играю, да, за сборную Амгинского УЛУСа. А в лиге никакой не играешь? Играем в высшей лиге города. В вышке играете? Да, вышка города красавчик. Да. А какие успехи у тебя вообще по футболу? Расскажи, люди не знают. Футбол вообще мало кто знает, но я кандидат в мастера спорта по футболу. Ничего себе, да? Я кандидат в мастера спорта по футболу. Кандидата в мастера спорта по футболу мне дали в 17 лет, когда мы заняли 3-е место на чемпионате России. Плюс там я побегал немножко, за всеми грамотами подсобирал, там родители там немножко поднапряглись из Министерства спорта. И чтобы мне поступать, в то время в университет было плюс какой-то дополнительный балл вроде давали, там за ГТО еще что-то. И вот, побегали там, добегали за кандидатом в мастера спорта. Не скажу, что я получил, типа, грубо говоря, заслуженно получил, да, за выслуги лет, можно сказать, Но мои пацаны, которые выиграли на чемпионат России, они никто не получили кандидата в мастера спорта. Красавчик. Да, я немножко побегал, там, связи, не связи, там, чуть-чуть там, да. Я не знаю, вообще котируется, или там, я знаю, что нужно подтверждать, там, какое-то, да, вот, я не знаю, как у футболистов, да, вот дали корочку, там, и так далее. Было приятно. А самое вот большое достижение, вот, чемпионат России, призер чемпионата России по мини-футболу. Это... За Зарю, да, тогда играл. За дубль Зари, да, за дубль Зари. В республике все выиграл, вообще все. Все соревнования республиканские все выиграл. Дальний Восток тоже весь выиграл. Ты, наверное, еще играешь в приставку или в комп, фифу там? Да. Во что играешь? Кстати, вообще, вот эта тема никогда не поднималась, знаешь, вообще, я не афишировал никогда то, что я играю. Я играю в фифу, да, я играю в фифу, я играю в Ultimate Team, то есть это там, где карточки футболистов и так далее. Если, знаешь, объяснить для тех, кто не шарит. Играю в фифу с друзьями, да. По сетке, там, в интернете играю в Apex Legends, знаешь, что такое? Слышал. Да, начал играть вот когда, год назад. Но я не скажу, что я прям задрот, там, типа, вот сижу, там, такого нет. А сколько в день времени убиваешь? Могу выделить себе 2 часа максимум, 1,5 часа максимум, потому что помимо этого тоже дел достаточно много есть. Бывает, знаешь, типа, когда выходной день, прям выходной, никаких мероприятий, никаких встреч, могу посидеть чуть подольше, знаешь. Не только позалипать там, типа, в игры, да, поиграть, а, не знаю, фильм посмотреть, там, какой-то подкастик, вот. АМРС топ, да. Типа такого. И напоследок слова молодоженам. Почему они должны выбирать тебя? Почему они должны выбирать меня, да? Очень интересный вопрос на самом деле, да? Выбирайте меня, потому что я самый лучший ведущий в городе Якутске. Если вы хотите, чтобы ваша свадьба прошла на все 200%, чтобы вы запомнили ее на всю жизнь, и чтобы на вашей свадьбе не было длинных тостов, шучу, чтобы не было скучных речей, чтобы было активно, весело, я думаю, вам ко мне можете выбрать меня. Я думаю, я буду очень рад, если вы выберете меня.
Но если не выберете, то я буду очень рад, если вы выберете моих крутых коллег. Все коллеги крутые, поэтому рекомендую. Выбирайте Борислава. Спасибо. Базара нет, красавчик. Спасибо, что пришел. Думаю, отлично записали. Да, мне очень понравилось, на самом деле, пообщаться, так посидеть. Вообще интересно. И от ребят тебе привет, от Толи, от Софии. Они немного помогали подготовиться с вопросами. Реально, да? Да, красавчик. Я заметил, да, то, что ты вот знаешь, типа, очень много интересного знаешь про меня. Ну, какие-то интересные вопросы. Реально очень круто подготовился. Спасибо за то, что пришел. Да, спасибо, брат, удачи, спасибо. удачи. Очень приятно.